Телеграм. WhatsApp. Сейчас Гоша тоже все съест. Да ну бесплатно? Нет, Вот я это думаю, 50 рублей. Что вы такое Одна вспоминаете? 25 Что ли, стоит. Гром? Или мне показалось? Всё, нельзя. Ну, что-то было Ой, какое-то, где ну, деньги? я не знаю. Не, он, скорее всего, там где-то далеко. Дождь уже надоел. Далеко где-то. Однозначно А здесь. небо-то звездное. Ну, ну, ребят, честно вам сказать, это лето, это просто шикарнейшее лето, просто одно из многих. Прямо да, потому что я вот просто вспоминаю, вот буквально, не знаю, ну года Ты 3 назад, я помню, Где ты с Викой или где была ты ночь это? Где теплая, я один. остальные Один, все за столом, да? ночь вообще, холодная. А это вот я не знаю, каждый раз вот ну я не знаю, ну часто, очень часто. Я да мы каждый день с Мишей вечером выходим, говорим, слушай, давай посмотрим, как хорошо, как красиво у нас, так посидим. Не знаю, дождь надоел. Гоша. Ну, у нас прямо нет хватит. вечером как-то хорошо, вообще никакого дождя, ничего нет.